Доброе утро, студия! Доброе утро, друзья! Встречаем весну с народной звездой Русланой Пысанкой. Спасибо за народную, спасибо за звезду. Доброе утро, студия! Я с удовольствием прочту вам прогноз погоды. На востоке сегодня пасмурно. Утром ноль. Запомните, днем температура поднимется до 9 градусов тепла, и слава богу. Погода от народа учреждает свой собственный праздник, первый день весны. С чем я вас и поздравляю, Марина. Я поздравляю всех зрителей телеканала Интер. Смотрите «Утро с Интером». Какое счастье, что сегодня могу вдохнуть полной грудью запах весны, чего вам желаю, дорогие друзья. На западе преимущественно пасмурно. В Волынской и Ровенской области дождь. Ну не расстраивайтесь так, весна ведь уже пришла. Утром ноль, днем до 5 градусов тепла. В Карпатах тоже пасмурно, температура 8 градусов тепла. На севере пасмурно, днем продают небольшие дожди. Утром ноль, днем потеплее до плюс 4 градусов. Пивденному. Ясно. Клас. Вранці плюс один. В день до 11 градусів тепла. В Криму малохмарно. Температура до 10 градусів тепла. Який у вас цікавий акцент? Ви Звідки? Народилася в Києві, проживаю останні 15 років в Австралії. Яка температура там у вас зараз? Зараз до 27-28 до 28 градусів тепла. В центральному регіоні на Наутром вийде солнечка. Температура 0, днем 8 градусів тепла. Киеве пасмурно, утром возможно ясно. Днем возможно дождик, утром 2, днем 4 градуса тепла. Погода от народа учреждает собственный праздник, первый день весны. Как его нужно провести? Я думаю, что в этот день нужно обязательно выйти на улицу и порадоваться нашему солнышку. Вот что приготовила нам погода до 1 марта. Счастье пришло.